Не дьявол ли пошаливал, дома окрест пошатывал в печах средь зимы, выветривал дымы и реки замораживал, да так, что завораживал и скрадывал в горсти охотничьи костры. И вдруг, как око красное, дикарское декабрьское литком обведено, горит в ночи окно нестройно и обманчиво, как хор церковных мальчиков поют светлым светлы сосновые полы, то сыром, то мадеррою, то скрипочкой мадьярскою воспочует корчмарь, ядреный, как январь, скрипач играет мастерски. Такой скрипач с ума сойти увидел вас, и вдруг со скрипкой вышел в круг над кружками и шутками, над алыми тужурками в смешенье разных вер. По-русски плачет венгр, и сколько, Русь, не скрытничай, но от мадьярской скрипочки проснется, зазвенев в земле продрогший нерв, покуда ночь не кончится, корчма жаровней корчится, плеща, как угли в снег, рыдания и смех, а утром в снежных заметях спокойным солнцем залитый за тысячу белых верст аукнет паровоз, за тысячу белых верст аукнет паровоз. Светлая память Владимиру Кочану, Леониду Филатову.